Ну, мы слышали сейчас о Майдане как об огромном процессе, у которого есть исторические и социологические какие-то подоплёка. Мы слышали о том, что это рождение нации и фактически нового государства. Мы слышали о том, что этот процесс совершенно неизбежен. Но вот если бы о Майдане говорила я как представитель, допустим, партии регионов или, или, или нынешней власти, а власть у нас сейчас в таком аутическом, фактически, режиме. Они очень мало коммуницируют с внешним миром. И это касается внешнего мира как у нас внутри страны, так, ну, соответственно, и снаружи. Только за исключением, когда им звонит Байден или кто-нибудь подобный. А, ну, так вот, если бы я была представителем, допустим, партии регионов, я бы говорила о Майдане вот в следующем, приблизительном Что после того, как мы показали им Пустькин матч на Западе и сказали, что мы будем дружить с Россией, Американцы обиделись и устроили нам Майдан. Они его финансируют. Финансирование составляет как минимум 20 миллионов в неделю. Шутки. Сутки, сутки. Шутки. Я... Шутки, шутки. У меня, видать, старые данные на ноябрь. Шутки, шутки. Дипломатический груз американского посольства со времен начала Майдана увеличился в 4 раза. Шутки. На территории посольства США. Активистам Евромайдана, в частности, активистам Автомайдана, отстегивают наличкой по 50 тысяч долларов за раз для покупки бензина. Преувеличиваем. Ну, какие уж данные. есть. Санкции вводятся против честных граждан Украины по тем же причинам. То есть, американцы на нас очень злятся. Франция также американских Ну да. Европа не вводит санкции, потому что они не разделяют интересы США, поскольку США все равно у них нет границы с Украиной, а у Европы границы с Украиной есть. Поэтому санкции от европейцев ждать не надо, и они будут не настолько жестокие, насколько их американские собратья. Ну и в принципе об отношениях их уже здесь упоминаю. Часть фракции партии региона говорит о том, что должно быть силовое, силовой метод избавиться от Майдана при любых раскладах, причем всеми доступными способами. Верху, тетушки, то есть любое, раздать оружие, все эти версии уже сегодня прозвучали. и это действительно нередкое мнение внутри партии региона. Я вам должна сказать, что все, что я вам только что сказала, я, ничего из этого я не придумала. Это мне в личном общении рассказали представители партии региона. Это может звучать очень странно и а, не, непонятно, и и, допустим, вы, может быть, не доверяете этой информации, да? У меня тоже есть тул врага, да. Один друг, который работает по-прежнему на Януковиче, и когда я ему об этом рассказывала, и я даже написала об этом колоку, он с большим недоверием ко мне отнесся и сказал, что ну, ты относишься к от ним как к клоунам, и вообще они тебе говорили, то, что, ты, то, что э, бери у них уроки актерского мастерства. Через неделю он мне перезвонил после этого разговора и сказал, ты знаешь, ты была права, сейчас я вижу, что в ко мне приходят представители партии регионов и рассказывают абсолютно ту же самую историю. Что, как ни странно, они в эту историю сами верят. А они абсолютно разделяют э, вот эту позицию о том, что это все происки врагов и так далее. То есть они абсолютно видят в Майдане конспирологию, видят абсолютно не экстремизм. Ну и учитывая социологические исследования, да, результаты социологических исследований по Украине, в принципе, можно сделать вывод о том, что это явление вот такое видение Майдана это нередкое явление на Украине, и что очень многие придерживаются похожей позиции, как и президент и партия регионов, да. И более того, поддержка а, партии регионов и, в частности, президента, а, несмотря на силовые методы разгона Майдана, несмотря на отсутствие политического диалога и политической боли со стороны властей решить проблему. Которая, связана с Майданом, которая, которая привела к Майдану, поддержка не падает, а наоборот даже, я бы сказала, немножко растет, поскольку происходит консолидация того электората, который был неопределившийся до этого. Ну и в пересчете на население Украины это страшные цифры на самом деле. То есть мы когда летим абстрактно 10% да, там, или там, 20%, а, то мы не, не думаем об этом как в абсолютных цифрах сразу, да, но, как, но это 12 миллионов людей. Это примерно такое количество, мне не даст собрать социолог, которая выбрала президента Украины на прошлых выборах. Это огромное количество людей, это как две среднестатистические нации в Европе приблизительно. А, ну и, собственно, и здесь, мне кажется, что в, в этом количестве, в этих цифрах также и кроется частично ответ на вопрос, почему президент не сдвигается со своих позиций да, в процессе политического диалога, который вот, мы пытаемся, который пытается вести, допустим, оппозиция что он абсолютно не видит необходимость необходимости в том, чтобы двигаться, поскольку у него ну, два фактически вот, вот таких подхода. С одной стороны, он верит, что Майдан это происки экстремистов, профинансированные американцами, а с другой стороны, он думает ну, за моей спиной восток, так как я думаю и считают, и меня поддерживают все население востока страны. А это как раз те люди, которые работают, вместо того, чтобы как экстремисты стоять на Майдане. Ну и, соответственно, в его логике он, продолжает действовать с позиции силы, и он в этом прав, в его собственном логике. Но, опять же, по поводу радикализации Майдана. Очень много и часто говорят о том, что на Майдане происходит радикализация. Но она, конечно, очень специфическая. Уже о каких-то чертах этой радикализации предыдущие спикеры упоминали. Я хотела бы рассказать вам один анекдот, связанный вот именно с, со стычками, происходившими в на Майдане, когда летали коктейли Молотова, булыжники, это происходило между 9 и 19 и 22 января, что это те радикалы, которые, пробегая мимо вас и неся коктейль Молотова, наступают вам на ногу и тут же становятся и извиняются. А, ну, конечно, это немножко при, э, приукрашенный образ, но, тем не менее, это достаточно, он достаточно точно отражает такое вот среднестатистическое настроение так, так называемых радикалов, которых, которых мы видим на улице. Повторяю, что это именно среднестатистическое настроение. Да, потому что, конечно же, как в любой группе, среди этих радикалов тоже есть очень-очень разные люди. И я сегодня, проходя мимо, мимо памятника тому же варшавскому гостанину, которое уже упоминалось здесь, отметила, что поразительно, Центральная фигура на этом памятнике, если кто-то помнит, она такая, такой совсем щупленький маленький мальчик. С такой большой каски. И у него за, за поясом граната. То же самое на улицах Киева. То же самое. Поразительно. Но вот портрет социологический вот этого самого среднестатистического радикала где-то вот так вот будет выглядеть, как ваш памятник. Значит, эффект от подхода Януковича, который э, от силового подхода Януковича к э, решению проблемы фактически получается стоять С одной стороны, э, он понимает, что он нужно идти на переговоры, потому что он, он теряет контроль над регионами. То есть появляется вот это благодаря этой радикализации, когда у нас начались захваты региональных областных администраций, и когда а, начались действительно масс явления, стычатели, стыч фактически военные явления в центре Киева, он был вынужден а, идти на переговоры. Плюс дополнительно у, у них в партии регионов, как, что интересно, возникла дополнительная внутренняя угроза. У них появились огромное, а, огромное количество угроз а, семьям членов партии регионов. Часть из них, часть из этих людей были вынуждены эвакуировать свои семьи. То есть этот процесс, который случается сейчас у нас по обе стороны баррикады. У нас фактически есть беженцы. У нас есть как внутренние беженцы, так и люди были вынуждены эмигрировать. Вот у нас все да, например, здесь, в аудитории. А благодаря тому, что вот возникли э, такие радикальные явления. Причем они возникли по обе стороны баррикады. И все эти явления, естественно, были вынуждены, я нахожусь, столкнуть на переговорный процесс. Но в его понимании заходить в переговорный процесс это не то же самое, что договариваться. То есть его система координат договариваться понимает как слабость и как то, чего ну, не обязательно это реализовывать. Можно заходить, но не выходить. Мне один участник круглых столов, происходивших в Украине в декабре месяце, под эгидой наших всех президентов, рассказал такую историю, что когда... Наконец-то за одним столом собрались все президенты плюс три лидера оппозиции, ну еще лидеры общественного мнения. И после этого президент Пучма, который тоже не считался у нас самым демократическим и самым продвинутым, рассказывал Януковичу о том, что ну, надо договариваться, надо идти на какие-то уступки оппозиции. Ответ Януковича был, а зачем? То есть этот человек искренне не понимает сути переговоров. То есть он понимает переговоры как прикрытие. Он понимает переговоры как, ну да, мы сядем, о чем-то поговорим, а потом я сделаю по-своему. Но настоящий судья переговоров, как, как процесса, который приведет к решению ситуации, он совершенно не понимает. Еще ситуация, на мой взгляд, в Украине усугубляется тем, что обе стороны недооценивают противника очень часто. Ну, вот, Допустим, каждый раз, когда я озвучиваю, допустим, говоря с оппозицией риски переговорного процесса, и говорю о том, что там затягивается время и так далее. Ответ от позиции, как правило, опять же, оперируя социологией, которая для них, в принципе, позитивно выглядит. Они говорят, ну вот посмотрите, во втором же раунде все равно Кличко выиграли, 64 на 36, ну, и а там, и Сотвес. То есть любой кандидат, в принципе, побеждает противоположную сторону, и вы Ну, а на что мой ответ второй стороне, следующий. Ну, это означает о, в его логике, в логике Януковича. Если он не может победить на честных выборах, значит, выборы либо не будет, либо они не будут честны, либо немножко и того и другого. Но опять же, мы видим процессы, мы здесь тоже долго долго у нас будет, куда они приведут, но тем не менее, мы видим процессы, по которым основных ключевых игроков э, во время президентских выборов могут снять с с участием. То же самое Кличко, у нас появился новый закон, который позволяет его не регистрировать, да? либо у него возникнет правовая коллизия по поводу того, что он не платил долги в Украине, и он станет злостным неплательщиком налогов и, соответственно, судимым. То есть у него либо такой выбор, либо, другой. Для Яценюха есть план А и план Б. План А – это премьерство изжечь его еще до выбора. И план Б – это, опять же, сделать из него человека судимого, потому что он призывал к массовому восстанию. Ну и так далее. А, с Порошенко э, тоже история интересная. За последнюю неделю у него на бизнес было 17 рейдов, проверяющих инспекции всяких с уголовными делами и так далее. То есть на каждого кандидата фактически есть вариант, как его остановить от участия в президентских выборах, если это потребуется. Опять же, другой выход из этой истории для Януковича был бы изменение Конституции и выбор президента, например, в парламенте. Тоже очень многие не верят в то, что он пойдет на, такую, на такой риск. Но это, этот результат по-прежнему, этот это вариант по-прежнему существует, на мой взгляд. И, на мой взгляд, это как раз один из, одна из причин, почему партии регионов Янукович затягивают решение кризиса в парламенте сейчас. Они абсолютно играют на, на выигрыш времени, то есть ничего не делают. Если кто-то из вас вот, смотрит или интересуется тем, что происходит в парламенте, где, по идее, должна быть площадка для решения политического кризиса, там абсолютно ничего не происходит. Там выходит оппозиционер на сцену, обвиняет кого-то из, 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 из лагеря проправительственного. Про, про Когда выходит кто-то из проправительственного лагеря, начинает грязью плевать оппозиционер. Ну, так вся неделя у нас проходят такие дебаты. То есть никакого конструктива, никакого выхода из этой ситуации фактически. Ради нет. Ну, это происходит потому, что команды нет фактически. То есть, потому что парламент по большому счету контролируется президентом, и президент команды по-прежнему не дал и не видит необходимости в том, чтобы давать эту команду, потому что у него у самого, очевидно, нет на данный момент решения, как это будет выглядеть это решение. Но... Опять же, еще одна иллюзия, которую каждая сторона друг друга кормит, это по, по поводу того, что вот-вот в партии регионов написано, наступит полный распад, что вот-вот все распадутся, олигархи от него уберут, а, а то все не происходит и не происходит. Олигархи как были при президенте, по большому счету так они и есть, но за исключением Порошенко, о котором речь уже выше шла. А как партия регионов как была монолитной, так, несмотря на, на все слухи, несмотря на все разговоры, переговоры, они и остаются монолитными. Ну причин тоже там несколько. Одна из них это в том, что президент по-прежнему, несмотря на протесты, несмотря на затяжной политический кризис, несмотря на начавшийся экономический кризис, продолжающийся, надо наверное, сказать, несмотря на на острый э, полюбный кризис, он по-прежнему чувствует себя сильным. В частности, благодаря той социологии, которая показывает, что по-прежнему 30% населения стоит за ним, и, и а также Любой риск, на который он до сих пор шел, фактически для него оправдывался. То есть каждый раз, когда ему необходимо было заставить партию региона проголосовать в тот способ, который для него был необходим, он это делал, и ему это выплачивалось. То есть каждый раз он повышал ставки, но каждый раз он выигрывал в этой игре. Ну вот парадокс такой. Ну, соответственно, укреплялось его а, понимание того, что он прежним силен, и он по-прежнему управляет ситуацией. Ну и по большому счету, вот... Социологический опрос по-прежнему показывает, что 49% населения считает, что именно президент станет ключом для решения этой проблемы. Это тоже такой мандат верии, это тоже большой, большой, добавляет много к его уверенности в том, что он прав. Ну, плюс по поводу по поводу распада партии регионов да, что не так, быстро, не, не так быстро, как всем бы хотелось, потому что очень многих партий-регионов, в частности ольганов, там или представителей бизнеса, контролируют просто тем, что прижимают в бизнес а, и дают понять, что если вы переметнетесь куда-нибудь в противоположный лагерь, бизнесу вашему придет капец а, просто тут же. А, Плюс, не последнюю, не последнюю роль играет то, что нет, с точки зрения партии региона, партии, партии, да, и с точки зрения тех же олигархов, фактически в Украине не существует альтернативной площадки для приземления. То есть оппозиции очень многие не доверяют. А опять же, вот, социология аналогично подтверждает. Для меня была интересная новая цифра, что сейчас фактически у нас выше доверие даже к общественным организациям. Это такое достаточно новое феномен в Украине. У нас никогда не было так, такого, что общественные организации фактически несут на себе больше политический вес, чем, тем, чем допустим, оппозиция. Это тоже обо многом говорит. И ну, аналогично партии регионов которая является одним из таких ключевых элементов нашего противостояния сейчас в Украине, они точно так же видят эту ситуацию, они видят, что оппозиция не договороспособна, что они не могут между собой договориться о каких-то ключевых даже моментах даже конституционной реформы. Либо там, допустим, если брать отдельные партии, там БЮТ, допустим, не может позаботиться о собственных членах, и у них вот буквально на прошлой неделе, там, за последние несколько недель два человека из партии вышло. Но да, о чем говорить? Вы не можете о своих позаботиться, а как вы о нас позаботитесь? Какие гарантии вы можете нам дать? Думаю, партии регионов. Но ну, и по большому счету они правы. А, ну и плюс, плюс ко всему, они прекрасно понимают, что вторая партия а, договора способна еще и по другой причине. Потому что действует она точно такими же методами. И она фактически из той же школы, из того же лагеря политического, что и партия региона, да. Вот сейчас последний пример буквально вам приведу. А, те предложения по изменению в Конституцию и предвыборное законодательство, которое предлагают Батьковщина, наша самая большая оппозиционная партия, они предлагают ввести норму, по которой человек с судимостью может платироваться, а, по-моему, и в президент тоже, да? Президент. И в президенты, и в Духовную Раму. Ну, мы понимаем, что они очень хотят Юлию Тимошенко видеть в парламенте. А, Но ну, это большая проблема, потому что они фактически пишут законы под, под одного человека. Это означает что? Что они абсолютно не понимают, что Майдан выступает за то, чтобы были другие правила игры. Чтобы закон не писался под одного человека. Чтобы закон писался для всех, был одинаковым для всех. И независимо от того, по какому процессу судебному вас посадили, вы должны следовать законы, под вас закон не должен быть написан. Вы должны эту чашу да, аналогично история могу рассказывать по поводу других представителей оппозиции, того же самого Порошенко, которого видит как слишком всеядного и недоговороспособного по этой причине, потому что он мечется из одного лагеря, ну и так далее и тому подобное. А, на, в какой-то момент в партии регионов возникла такая инициатива, которая ну, есть такая надежда, что приведет к основанию внутри самой партии дополнительной платформы, на которую те же самые олигархи не согласны могут приземлиться. Сейчас ей дали а, условное название демократическая платформа, что вообще очень смешно, поскольку вы помните, наверное, да, что это по, по аналогии да, с демократической платформой в рамках э, ЦК, в рамках ПСС, да. Поэтому вот в партии регионов теперь тоже будет демократическая платформа под предводительством Тегиева. Но еще пока никто не знает на какой что это будет за платформа, сколько будет людей и вообще будет ли у нее идеология. Все просто понимают, что человек говорит одно, что она точно не будет против Януковича. Она будет так, рядом. а как, вот за что, и кто, кто, не будет, еще не уверен. Ну да, за вашу с большой вероятностью с денег. Ну, в принципе, я постаралась вам рассказать о каких-то основных таких... расколы да у нас в обществе, в обществе, в политикуме, которые бы показали, насколько сложным сейчас является для нас а, любой политический компромисс и даже в принципе любой прогресс в сторону компромисса, а, поскольку очень много разных много, много, интересов у сторон, история очень не монолитные, а очень разнообразные. Плюс ко всему, естественно, ни у одной стороны нет перевеса. Опять же, социология это подтверждает, приблизительно половина страны поддерживает Майдан, а половина страны поддерживает либо статус-кво а, до, до Майдана, либо там, в какой-то той или иной степени какие-то силовые действия, либо власть. А, стороны абсолютно не понимают позицию друг друга и не понимают, а, как в таких условиях вести переговоры. То есть если а, постоянно недооценивать ситуацию врага, если постоянно недооценивать врага, то, естественно, нельзя сформулировать достаточное количество общих точек соприкосновения для того, чтобы политический процесс привел к какому-то положительному результату. Ну, и плюс ко всему, уже многократно об этом говорилось, что есть масса внешних факторов, которые тоже приносят свою лепту, и об этом можно говорить долго и нудно, потому что я, допустим, не совсем согласна по поводу ресурса России, который ограниченный, он возможно, и ограниченные, но он действует очень точечно и при этом очень деструктивно. И мы это видим, уши это торчат постоянно. Мы можем подробнее поговорить, если кому-то будет интересно. Ну вот, собственно, вот, вот такая вот вот в такой рас... упадочной, распадочной картине фактически мы сейчас находимся. Если вы хотите говорить о каких-то деталях более подробно, то, то я предлагаю перейти к такой дискуссии более общей.